Дорогие друзья, вас приветствует канал «Домашняя кухня». Привет, друзья! Сегодня приготовим вкуснейшую скумбрию. Мы ее засолим, она у нас будет в конечном итоге малосольная, вкусная, жирная. Посмотрите, какая рыба! Супер! Беленькая, никаких подтеков, жирная, она очень крупная. Общий вес этих трех рыбок килограмм 670 грамм. Выбирайте рыбу, которая имеет вот такой красивый свежий вид, без подтеков. Это говорит о том, что ее не размораживали и не перезамораживали, потому что вот такая красивая рыба и будет иметь замечательный вкус в конечном итоге. Если же взять рыбу, которую уже несколько раз размораживали и перезамораживали, она внутри будет рыхлая, невкусная, мягкая, не будет иметь формы, и такой рыбкой вы своих гостей или родных и близких не порадуете. Поэтому выбираем правильную рыбу. А теперь перейдем к тому, что нам понадобится. Рыбу я буду засаливать вот в таком пластиковом контейнере. Друзья, в кастрюле у меня кипятится 2 литра воды. На 2 литра воды я взяла 4 столовые ложки соли, 2 столовые ложки сахара, 7 горошин душистого перца, 5 лавровых листов небольшого размера, 1 неполная чайная ложка кориандра. Кориандр нам предварительно нужно растолочь на не сильно мелкие кусочки, такие, чтобы чувствовались. Толкла я в ступке, у кого нет ступки, можно воспользоваться полиэтиленовым пакетом и потолочь скалкой. Ну вот примерно где-то так. Кориандр дает очень пряный аромат рыбе. Рыба любит кориандр. Поэтому вот такой для меня это оптимальный состав специй для рассола, для скумбрии. Значит, рассол мы закипятим, поварим где-то минуты 2 и выключим. Нам его необходимо остудить. Потом остуженным рассолом мы зальем нашу рыбу так, чтобы она была покрыта полностью водой. Пока рассол остывает, почистим скумбрию. Для этого нам надо отрезать голову, вот так наискосок это делаем, что тут еще много мяса в голове остается. Разрезаем брюшко. Это очень удобно делать, когда скумбрия у вас еще не совсем разморозилась. Она такая вот сверху немного мягкая, а внутри она еще заморожена. Поэтому удобно доставать все ее внутренности. Вот смотрите, друзья, у нас тут присутствует вот такая черная пленочка. От нее надо избавиться. Она не добавляет эстетического вида нашей рыбке. По позвоночнику еще ножиком пройдитесь, потому что тут будет запекшаяся кровь. Так просто прорежьте. И под водичкой эту кровь надо промыть. Сейчас промою. Вот в таком состоянии должна быть перед засолкой наша рыба. Друзья, рассол остыл, и теперь мы остывшим рассолом пряным зальем помытую рыбку. Закроем крышкой и поместим нашу тару с рыбой в холодильник. Можно на балконе держать, можно на лоджии, кому где нравится.
На третий и четвертый день рыбу можно кушать. Это зависит от степени малосольности. Я предпочитаю есть на четвертый день. На мои вкусовые рецепторы именно на четвертый день она приобретает ту степень солености, которая мне нужна. Рыба съедается очень быстро, просто вмиг. До такой степени она вкусная. Друзья, прошло у нас 4 дня. Скумбрия получилась такая вкусная, что она была съедена на ура. Видите, от 2 скумбрий одни только хвосты остались. Ну, покажу вам, какая она в разрезе, чтобы вы понимали, какая скумбрия у нас получилась. Вот такая скумбрия получилась. Видите, белая, красивая, малосольная, жирная. Сейчас нарежу еще кусочками. Вот такое великолепие получилась, просто царская рыба. Она не просто очень вкусная, она еще и мега полезная. В ней содержится витамин D, аминокислоты, омега-3 жирные кислоты, фосфор. Все то, что нужно нашему организму, чтобы иммунная система наша не страдала. А сейчас это очень актуально. Поэтому, друзья, покупайте скумбрию, засаливайте сами и получите вот такой превосходный результат, который по вкусу превосходит любую магазинную скумбрию. Буду очень рада отзывам и комментариям. Всего вам доброго и до новых встреч. Дорогие друзья, благодарю вас за подписку на канал, за лайки и отзывы. Готовьте с удовольствием. Всем здоровья и процветания!